Я ни до кого не иду. Пускай выйдет Зарослава, ваш пресс-секретарь, выйдет народу. Нас чекают. Тут то тогда нужно э, не до початку обеструнувания, а уже при и добавлять там 2-3 часа, часа, как они это делают. Вопросов. Почему сейчас в такое время делают дороги, не могут эти денежки отослать на ремонт поврежденного электрооборудования? Это первое. Это... Кто хотел поговорить с Зариславой? Давайте заходите, сразу с личного спасибо. общения начнем. Вы заходите сюда, пожалуйста. Я, Вы столько я свой хочу. адрес получаю Подожди, После того, время. как мы начнем, задам вам вопросы. Я просто я хочу вам сказать, не теряйте свою не... совесть. И не, не, не... В, в каком и моменте я ее потеряла? Давайте, каком моменте? А, вот я помню, так, давайте, давайте начну совесть. я сначала. Нет, да? да, да давайте, давай. в прошлым летом, подачи телеграм-канала без байды широко разошлась информация, что мой дом не отключается. Причем я сама об этом сказала на брифинге. Чтобы всем полегчало, в этом году, поскольку проводила компания работы по переподключению жилых домов с линии критички на другие линии, там, где была такая техническая возможность, она есть не везде. Но по моему дому была. Вы говорите за себя сейчас, говорите про себя. Не надо. Я начну сначала с себя, потому что именно это мне многие ставят в вину и э, почему-то считают, что мне легче жить, чем остальным. Нет, я ровно в таких же условиях. Ровно в таких же. Мы должны быть Поспор счастливы от того, вам что вопрос? вам живем. Да. Мы давали брифинг журналистам в да. да? Давали брифинг. Говорили вроде правильно, по да. правилам отключения, по ГОПам, да. все остальное. Там написано до 7 часов. Да. Вы сказали, мы не нарушаем все остальное. Да. Но ну, не 7 часов это же не людям, а максимум. Плюс есть про, там, те же правила э, уведомления э, распределительной компании об отключении. Количество очередей, которые одновременно должны быть отключены в тот или иной период времени. Из-за того, что очень большие разрушения в энергосистеме. Мы, к сожалению, такие команды зачастую получаем, что называется в последний момент. После получения команды мы должны переделать график и написать сообщение. На это тоже уходит порядка 15 минут. Поэтому бывает такое, что мы сообщаем крайне, крайне поздно. Об этом.